только что солнце были, вы представляете, ребята? И вдруг тут резкий ветер начал. Я думаю, здесь будет мини-ураган, который я уже в Одессе видел. Серьезно. Вот. Вот так все. Ветер очень сильный. О, машина. Сейчас, подождите. Ого, двор. Видите? Ветер очень сильный стал. Я не думаю, что это к чему-то хорошему, но думаю, очень сильный дождь будет. Ой, тьфу. Сильный дождь. Ой, проезжайте. Ой. Да. Очень сильный ветер. Закрываем. Маршрутка. Привет. Ой, что случилось? Стоим. Туман. Видите, ребята? Туман. Потом у меня почему-то светло на камере. Фарами слепят. Вот. Аня, это стоп. Когда на тормозах держит ногу, тогда горят стопы. Понял. Итак, тут у нас реально ветер, пыль, туман. О, красный свет кому-то горел, понятно. Но непонятно кому. И пыль там быстрее на деревья снимает. Ого! И вообще сзади. Впереди что-то жесткое. Вот, смотри, ураган. Где? Ого! Ураган! Вы Такой смотрите. мини, конечно, но Ну, это всё равно правда. Очень редкое явление, ребята. В Одессе вообще никогда не было ураганов. А это в последнее время стало появляться все чаще и чаще. Итак, давайте еще посмотрим. Ну, мы на этой дороге видели один ураган. Ведет. Сила ветра какая. Ой-ой-ой. Я думаю, здесь будет побольше чуть ураган и снесет одно дерево точно. Одно дерево точно снесет рано или поздно этими ураганами. О, вот бетонный завод. Бетон делают. Опа. Да уж, тут ничего не делается. С ветром. Ну, там где-то 100 километров в час скорость. Да, мама, я смотрел передачу. У нас там отмеряется как-то 15 метров. Нет, там 100 километров в час, я смотрел. Да нет, 100 метров. Арбузы продавали. Нет, арбузики. Не надо, не уходите. Там арбузики были. Побойтесь с миром, арбузики. Опа. Ох. Скоро будет вторая часть. Подписывайтесь. Всем